Станислав, добрый день. Добрый день. Приятно, что сегодня мы встретились в этой обстановке, да, домашней, каминной. Очень здорово в баре Твиги. Как так получилось, что из инвестиций и сразу в ресторанный бизнес? Такие разные сферы. Одна эмоциональная, тонкая, другая строгая очень. Одна консервативная, другая трендовая. Ответ кроется в вопросе. Действительно, не хватало немножко творчества, эмоций, непредсказуемости. Очень сильно привлекала индустрия гостеприимства. Там чуть больше, чем просто продукт. Это какая-то магия, да, которую там иногда получается сделать, иногда не получается сделать. То есть могут одни и те же заведения с одним и тем же качеством услуг. В одном у тебя будет там очередь, а в другом все то же самое, но почему-то там нет гостей. Внутренний был такой какой-то позыв создавать хорошее настроение людям, да, и это нравилось, и все это вокруг гастрономии, которую уровень которой, на мой взгляд, постоянно растет в нашей стране, и хотелось поучаствовать своим видением того, какой должен быть настоящий коктейльный бар для думающих, интеллигентных, молодых людей. Каждый наш проект, и Friends, и Твиги, и новые авторские проекты, которые мы делаем, мы ставим перед собой задачу сделать из них культовые проекты, которые могли стабильно, долгое время работать. Твиги получился гибким, то есть у нас на каждом этаже своя аудитория, своя специфика, и получился такой особняк, по сути, в котором ты можешь получить все, что ты хочешь. На самом деле, наверное, логично в чем-то строить семейный бизнес. Разве это не классно делать то, что тебе нравится, с людьми, которым ты доверяешь, и ради общего совместного блага, понимая то, что кто-то когда-то подхватит твои начинания. Об этом только можно мечтать. Но тут есть одно маленькое но. Я бы хотел, чтобы мои дети сами принимали решения по поводу своей занятости. И мне бы хотелось иметь возможность дать им заниматься тем, чем они хотят, даже если это не приносит денег. Что для тебя богатство? Вот как ты вообще понимаешь это слово, что в твоей жизни значит богатство? Для меня богатство – это не владение, это возможность не думать про деньги вообще. Возможность не думать о деньгах – это определенный уровень личной свободы. Свобода, она позволит пробовать разные проявления жизни, расширять вариативность жизни, вот так я бы сказал. Я бы никогда не смог работать без интереса за очень большие деньги. Слава, спасибо, это был очень интересный разговор. Заходите к нам почаще. Обязательно будем приходить. Спасибо. Спасибо.